Эта супружеская пара возвращалась домой от друзей. Андрей с Леной устали, поэтому передвигались медленно. Настроение было плохое, и они шли молча. Они были в гостях у семейной пары, у которой было 2 детей, и их опять спрашивали, когда они заведут своих. Эти разговоры были для них неприятны, как будто вот так просто можно взять и завести ребенка. Сегодня нет, а завтра пришел в гости уже с готовым. Андрей так и ответил друзьям, но перевел это в шутку. Сказал, что сначала нужно попробовать завести домашнее животное. Но он и не знал, насколько он попал в точку, и что после этой шутки их жизнь изменится. До их подъезда оставалось совсем немного, когда они услышали поскуливание из мусорных баков. Мужчина неуверенно помялся на месте, стараясь не смотреть в сторону жены. Знал, что она точно не сможет пройти мимо. Она всех жалеет. А тут, похоже, с собакой что-то случилось. Тем более после сегодняшнего разговора она еще более эмоционально неустойчива. Больше никаких звуков не было, и он сделал шаг в сторону подъезда. Но тут снова кто-то заскулил. «Андрей, ну не можем же мы просто пройти мимо», — жалобно прошептала жена. Но мужчина уже и сам направился в сторону мусорных баков. Когда он подходил, не заметил камень и споткнулся. Выругался, случайно спугнув собаку. Худая собачка, поджав хвост, отбежала в сторону и остановилась, недоверчиво поглядывая на людей. «Ты его испугал», — негромко отругала мужа Лена, и она начала подзывать собаку к себе. Но пес, кажется, испугался. Ясно, что он брошенный, и сразу понятно, что люди его обижали, раз довели до такого состояния. Поэтому теперь он никому не доверяет. Тем более мужчина повысил голос. Собака же не знала, что это не на нее. Но как бы пес ни был запуган, сейчас он уже был обречен стать спасенным. Супружеская пара пожалела несчастного и решила во что бы то ни стало забрать его к себе домой. Они минут 10 пытались его поймать, но пес не давался в руки и еще больше испугался. Он отбежал от мусорных баков и продолжал бегать во дворе. Лена уговаривала его, а он все боялся, пока муж не догадался заманить собаку едой. В итоге тот поддался. Против куска колбасы устоять не смог. Женщина начала осторожно гладить собаку, и она затихла. В помещении сразу же успокоилась. Наверное, поняла, что здесь ее не обидят. Говорили с ней ласково, гладили и не обижали. Кроме того, ей насыпали еды, дали миску с водой и соорудили мягкую постель на полу. Пес с жадностью уплетал угощение и радостно посматривал на улыбающихся людей. А те, обнявшись, смотрели на нового члена семьи. Чтобы еще больше не травмировать гостя, супруги решили не выяснять сейчас его пол и состояние здоровья, а оставили это все на потом. Пусть несчастный сейчас отдохнет и успокоится. После того, как собака была обеспечена всем необходимым, уставший муж с женой легли спать, пообещав себе больше так долго в гостях не засиживаться. Пес притих на своем месте, вроде бы смирился со своей участью, можно было о нем не беспокоиться. Лена с Андреем быстро уснули, но вскоре проснулись от шума. Они сразу поняли, что это собака. Кинулись в зал, а ее там нет. К выходу, а дверь нараспашку. Получается, что пес покушал и убежал. Все-таки не доверял людям. Сколько раз говорила поменять замок. Видишь, даже собака может открыть. Начала ругать мужа Елена. Это же опасно. Хорошо, что шум услышали. Но это не собака сверхумная попалась. Это у них дверь такая простая. Ее можно было изнутри не закрывать. На ручку нажал и открылась. Они так и стояли перед открытой дверью и ругались. А собаки почти забыли. Но тут услышали топот лап. Женщина уже растянула улыбку,
поняв, что это их пес вернулся. Но увидев, что у него в зубах пакет, озадаченно остановилась. Вызывало недоумение то, что пакет шевелился. Сразу пришло в голову, что кто-то выбросил щенят, а собака их спасла и принесла людям, уверенная, что они о них позаботятся. Женщина протянула руки к пакету, но тут раздался детский плач. Елена ужаснулась, но тут же снова бросилась к пакету. В это было сложно поверить, но там лежал живой младенец. Супруги быстро занесли его в квартиру. Собака обеспокоенно бегала вокруг них. Лена начала метаться из комнаты в комнату, хватая простыни и полотенце, чтобы укутать малыша. Тот был в засохшей крови, явно новорожденный. Похоже, мамаша выбросила его сразу после родов. Муж уже звонил в полицию и просил жену ничего не делать, пока не приедет скорая, чтобы не навредить ребенку. Но Елена уже осматривала малыша, аккуратно вытирала засохшую кровь и плакала. Как так? Кто мог так поступить с живым человечком? А малыш громко кричал. У женщины сердце разрывалось от боли. Вдруг у ребенка что-то повреждено. Покормить бы его, но у них нет ничего для новорожденных. И сердце сжимается, когда смотришь на него и не знаешь, чем можно помочь. И минуты тянутся невыносимо долго, а скорая все не едет. Лена прижала младенца к себе и начала укачивать, пытаясь успокоить. Малыш притих и стал носом в нее тыкаться, пытаясь найти грудь. Женщина еще сильнее заплакала, а собака все это время взволнованно бегала вокруг женщины, прыгала на нее, обнюхивая малыша, и сама грустно поскуливала. Даже животное не могло спокойно наблюдать за этим, а какая-то женщина просто избавилась от своего ребенка. В голове у супругов это не укладывалось. К счастью, скорая и полиция быстро приехали. Медики забрали ребенка, а полицейские начали выяснять у семейной пары подробности. Поняли, что ребенка выбросили в мусорные баки, где его и нашла собака. Пошли вместе туда, и там все осмотрели. Андрей с Леной теперь поняли, почему собака не хотела им даваться в руки. Она охраняла малыша. Видимо, переживала, чтобы ему не причинили боль. А потом, убедившись, что у этих людей безопасно, принесла им ребенка. Полицейские предположили, что пес, скорее всего, видел человека, который таким образом решил избавиться от ребенка. Это могла быть как мама, так и кто-то другой. Это им предстояло выяснить. И, возможно, собака сможет помочь. Когда супруги остались одни, они все еще не могли успокоиться. Не только из-за шокового состояния после случившегося, но и из-за другого. Ведь вот так, можно сказать, с неба на них свалился ребенок. А всего-то собаку пожалели. Это было нечто удивительное, во что сложно было бы поверить, если бы не приключилось именно с ними. Не считая вчерашнего разговора с друзьями, Лена с Андреем буквально на днях обсуждали возможность завести детей. Они физически не могли стать родителями, и об этом они узнали еще до свадьбы, но никому не говорили. Они уже 6 лет вместе и начали думать о том, что им делать. Детей они очень хотели, но не могли решиться на медицинское вмешательство или усыновление. И в их последнем разговоре они так и не пришли к единому мнению. Придя в себя, они побежали в полицию, попросили держать их в курсе. Им посоветовали сразу решать вопросы с детским домом. Они решили, что заберут этого ребенка, даже если у него будут проблемы со здоровьем. Елена каждый день ходила к малышу и готова была на все ради него. Новорожденному повезло, что он родился не зимой. Несмотря на то, что было прохладно, а он был завернут в тонкую тряпку, на его теле были только легкие ушибы. С его здоровьем все было хорошо. Собака осталась у супружеской пары. Назвали ее Лада. Ведь не только ее нашли, но и ребеночка.
Лада оказалась очень умной. Похоже, что раньше она жила у людей, и по какой-то причине ее выбросили на улицу. У нее нашли проблемы со здоровьем. Пришлось лечить желудок. Возможно, именно из-за этого прежние хозяева решили от нее избавиться. Но чему удивляться, если есть такие люди, которые от младенцев избавляются? К животным вообще некоторые относятся как к игрушкам. Надоело. Выбросил. Главное, что теперь у Лады есть семья. Специальное питание и любовь сделали из нее самую счастливую собаку. За ребеночка пришлось побороться. Но в итоге пара усыновила мальчика. Лада сразу его узнала и чуть ли не до потолка подпрыгивала. Вот так животные могут любить людей. За малыша можно было не переживать, Лада с него глаз не спускала. А его маму вскоре нашли. Ей оказалась работница завода. У нее уже было 2 маленьких детей, и 3-й был незапланированным. Она сама воспитывала 3-летнюю дочь и 4-летнего сына, муж ее бросил. Встречалась какое-то время с другим мужчиной, он не сильно опекался детьми своей дамы и своего не хотел, а ей и самой 3-й был не нужен. Женщина поздно узнала о беременности, делать аборт было уже поздно. Признаваться сожителю, что беременна, не решалась, переживала, что он ее бросит. Никому не говорила о своем положении, но в итоге сожитель заподозрил неладное. Пришлось признаться. Он вроде смирился, но перед самыми родами бросил ее. Сказал, что это ему не нужно, пусть сама разбирается. Женщина подумала, что если она бросит ребенка в роддоме, то все узнают и будут ее осуждать, поэтому не придумала ничего лучше, чем выбросить его в мусорку. Роды прошли нормально, за помощью не пришлось обращаться. Чтобы он не кричал, она его покормила, а когда он заснул, отнесла к мусорным бакам. Возможно, это и спасло малыша. К счастью, мамаша таким образом усмирила ребенка, а могла бы, как уже были подобные случаи, и утопить. Мать, выбросившая ребенка, спокойно продолжала жить. Когда к ней пришла полиция, у нее в гостях был мужчина, то есть выбросила малыша, и забыла уже об этом как о каком-то недоразумении. Эту женщину осудили, а детей забрали ее родители. Они не понимали, зачем их дочь так поступила. Ведь и они всегда помогали, и она немало зарабатывала. Неужели стыд перед людьми страшнее осознания того, что она сделала? Столько семейных пар стоят в очереди на усыновление, а такие женщины просто выбрасывают своих детей. И эта мамочка в итоге испортила жизнь и себе, и своим маленьким деткам, которым пришлось остаться без мамы на 2 года, которые той предстоит провести в тюрьме. Но для семейной пары, которая спасла малыша, этот случай так и остался чудом. Они верили, что сын был подарком с небес. Тот день навсегда изменил их жизнь. Их семья, наконец, стала полноценной. Хотя эта история закончилась счастливо, хотелось бы, чтобы таких мамаш больше не было. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.